Где спрятано счастье? Расслабляющие сказки для взрослых. Как-то раз боги, собравшись, решили поразвлечься. Один из них сказал: «Давайте что-нибудь отберем у людей». После долгих раздумий решили отнять у людей счастье. Вот только куда его спрятать? Первый сказал: «Давайте запрячем его на вершине самой высокой в мире горы». «Нет, мы сделаем людей сильными. Кто-то сможет забраться и найти. И если найдет один, все остальные сразу узнают, где счастье», — ответил другой. «Тогда давайте спрячем его на дне моря». «Нет, не забывай, что люди любопытны. Кто-то сконструирует аппарат для подводного плавания, и тогда они обязательно найдут счастье. Спрячем его на другой планете, подальше от Земли», — предложил кто-то еще. «Нет, помни, что мы дали им достаточно ума. Когда-нибудь они придумают корабль, чтобы путешествовать по мирам, и откроют эту планету, и тогда обретут счастье». Самый пожилой бог, который на протяжении всего разговора молчал, сказал: «Я думаю, что знаю, где нужно спрятать счастье». «Где?» «Спрячем внутри них самих. Они будут так заняты его поисками снаружи, что им и в голову не придет искать его внутри себя». Все боги согласились. И с тех пор люди тратят всю свою жизнь в поисках счастья, не зная, что оно спрятано в них самих.